Сам камин имеет размеры 890 на 890 миллиметров. Это вот по этим задним стенкам, которые тут не видны. И высоту 1610 сантиметров. При этом самый первый ряд, или нулевой, как он называется у автора, вот этот, выполнен размерами 1020 на 1020 миллиметров. Этот ряд находится на уровне часового пола, причем вот этот вот выступающий угол основания играет роль притопочного листа. Ну и так, вот он первый ряд, как видите, он сплошной. Второй ряд. Этим рядом мы начинаем формировать основание камина. Вот эти вот размеры, про которые я говорил, 890 на 890 миллиметров. Ну и обратите внимание, что в конструкции этого камина придется очень много резать кирпича, так как камин угловой. Вот видите, все вот эти вот части это вырезанные из целых, либо с половинок, либо с кусочков кирпича. В третьем ряду начинаем формировать нишу для дров, которая будет находиться под подом камина. То же самое делаем и в четвертом ряду. И теперь нам надо эту нишу необходимо перекрыть. Для этого используется вот этот вот уголок и вот этот вот лист железа толщиной 3 миллиметра. В следующем, в пятом ряду, делается перекрытие. Причем обратите внимание, что размер основания камина, вот здесь вот, увеличивается по сравнению с предыдущими рядами на 30 миллиметров с каждой стороны. То есть вот здесь вот и вот здесь. Ну и при этом перекрытие над вот этой вот нишей выступает примерно на 2 сантиметра вперед. Сюда вот. В следующем, в шестом ряду, делается под топливной камеры. Этот ряд также выдвигается в эту сторону на 30 миллиметров и в эту сторону на 30 миллиметров. Ну и, соответственно, получается, что на 20 миллиметров он выдвинут вот здесь вот вперед. Значит, там, где будут располагаться дрова, там, где будет находиться огонь, все это выкладывается из огнеупорного кирпича. Обратите внимание, что тут кирпичи не все имеют целый размер. Допустим, вот этот вот кирпич, это целый, а вот этот вот укороченный. Соответственно, будет укороченный и вот этот вот кирпич. Но это делается для того, чтобы точно подобрать размеры нашей печи. В следующем, в седьмом ряду, формируется топливник камина. Я все говорю печь, хотя в действительности это камин. Значит, стенки топливника футируются, производится футировка огнеупорным кирпичом. Ну, естественно, здесь вот надо оставлять зазор между обычным кирпичом
и огнеупорным. Значит, кирпич этот получается, вот эти вот все половинки, это берется целый кирпич огнеупорный и пилится вот так вот повдоль. Ну, это про эти кирпичи, а допустим этот, здесь конфигурация немножко по-другому получается. В следующем 8-м ряду мы продолжаем формировать топливник камина. То же самое делаем в 9-м ряду, в 10-м ряду. Да, и обратите внимание, что когда мы перешли к формированию топливника, мы размер ряда привели к тому, который был у нас в начале. Ну, допустим, здесь, здесь. И вот он стал такой же. В 11-м ряду начинаем формировать зуб камина. Снизу стачиваем вот этот вот кирпич. Причем он выпускается сюда вовнутрь на определенное расстояние. Какое расстояние, это можно посмотреть в проекте, упомянутом мною. И снизу этот кирпич стесывается на угол. В следующем 12-м ряду продолжаем формирование вот этого наклона. То же самое делаем в 13-м ряду. И в 13-м ряду, для того, чтобы перекрыть вход в топливную камеру, вот здесь укладываются два уголка. Один и спиной к нему другой. По нему будет выполнено перекрытие. И вот это перекрытие в 14 ряду мы делаем. Причем, как мы видим, что здесь идет обычный кирпич, а здесь идет кирпич огнеупорный. Ну и в этом же ряду также продолжаем формировать вот этот вот наклон. Значит, в 15 ряду мы закончили формировать зуб. И в 16 ряду вот он уже полностью сформирован. То есть здесь мы укладываем кирпич вот таким вот образом. Здесь получается площадка как бы. Но в 16 ряду мы опять на 30 миллиметров в каждую сторону выпускаем этот ряд. И на 2 миллиметра, соответственно, вот здесь вот по фасаду. Кроме этого, здесь мы начинаем увеличивать размер вот этой части кирпичей. Значит, увеличение примерно где-то на 45 миллиметров, и эти кирпичи снизу будут стесаны наискосок. На этой картинке этого не видно, но в проекте, если вы скачаете, вы это увидите очень четко. В 17 ряду еще раз выпускается здесь на 30 миллиметров и здесь на 30 миллиметров, ну и соответственно по фасаду. И продолжаем увеличивать размеры вот этих кирпичей огнеупорных и срезаем их там снизу наискосок. В 18 ряду мы оканчиваем кладку огнеупорным кирпичом, дальше пойдет кладка только лишь обычным кирпичом. Ну и соответственно здесь 30 миллиметров, здесь 30 миллиметров, выступ здесь вперед и кирпичи снизу там подрезаны. В 19 ряду мы
вкладочку нашу вот так вот уменьшаем, как здесь нарисовано. Кирпичи нижние продолжаем подрезать, вернее вот эти передние. Здесь вот получается выступ. Вот. Ну, все размеры, вот эти вот размеры, посмотрите в проекте. В следующем 20-м ряду, значит, нам нужно, вот это вот дымоход же, да, нам нужно размер этого дымохода довести вот здесь вот до 130 миллиметров. Пока что он еще шире. Для этого вот эти вот кирпичи задней стенки начинаем выпускать вот сюда вот вперед, и снизу они подрезаются, как мы видим. То же самое делаем в 21-м ряду. Вот они подрезаны, эти кирпичи тоже в этом ряду. Кстати, вот эти ряды уже стоят на месте. В 22-м ряду мы уже как бы вот обозначили, где у нас будет находиться труба. То есть вот это расстояние получилось 130 миллиметров. Ну и обратите внимание, что здесь вот мы кирпичи вот в этом месте уже класть не стали. Двадцать третий ряд. Ну, тут все наглядно. 24-й ряд. Сделали здесь вот еще небольшой такой уступ. 25-й ряд. Еще раз его повторили. 26-й ряд. Пошла уже, в принципе, сама труба. Вот она. Размер сечения ровно в кирпич. То же самое в 27-м ряду. В 28-м ряду ставим дымовую задвижку. В 29-м ряду продолжаем строительство трубы. И то же самое в 30-м ряду. Ну, если посмотреть по разрезам, тут ничего сложного нету. Вот ниша для дров. Вот наш топливник. Вот таким вот образом. Через открытую задвижку сразу же весь дым выходит на улицу. Ну, в результате получился наш камин. Спасибо за внимание и до новых встреч.